И давайте теперь перекроем подачу воздуха на вторичный дожик. Ну, можно сказать, печь перешла в режим длительного горения. Да, интенсивность огня до сих пор достаточно сильная, но нужно понимать, что печь бюджетного сегмента, поэтому здесь идеальной герметизации не добиться. Но она достаточно хорошая для этого сегмента, нужно это признать. Ну и давайте вернем режим форсажа печи. Откроем полностью шибер, откроем подачу воздуха на вторичный дожик и откроем подачу воздуха на колосник.